И всем привет, дорогие друзья! С вами Димас. И сегодня мы будем играть в игру под названием операция. И сегодня ну, вот такая вот игра. Так, у нас тут у женщины тут, тут пострадала рука, и мы будем чинить руку. Слово нервным. Не стоит смотреть это видео. Да я наверное. Давайте все-таки начнем. Так. Дальше. Нам нужно выбрать снимок, какой из них вернуть. Походу вот этот. Так. Ну, я не знаю. А. Cartoon? может, нас это? Стоит ли да Да. Отлично. Теперь нам нужно померить. А, все. Я пока его. Так. Что-то у меня игра лагает жутко. Так, давайте начнем. Первое. Нам пригодится это разрез от рукав. М -м а, даже несколько раз. Правда, лагает у меня слегка игра. Так, отлично, все. Также ссылка на эту игру будет в описании. Ну или вообще вам там ссылку на сайт. Ну что ж, давайте начнем. И да, я повторю, особо нервным это не смотреть. Так. Жмем включить. Так, жгутик, жгутик. Так. Просто мне наверное, из-за съемки. И что нам дальше? Походу пинцерий. Так. О! Ок. Все, теперь нам нужно его этот... Так, вс ⁇ а теперь начинается самое страшное. Да, я в курсе. Дальше. И у нас время, вот это время, это означает, да сколько мы должны сделать операцию, чтобы если будет поздно, то все. А у нас 4 минуты. Хм. Думаю, нам хватит 4 минуты. О, особо не смотреть. О, мерзость. Так. Не хотел бы оказаться на ее месте. Так, нам вот это надо поудалять. Ой. Да простите, случайно нажал не туда. Так, отлично, все, мы удалили всякую нечисть отсюда. Что вам дальше? Ой. Зажим, походу. Да нет. Слабо нервно, может точно это не смотреть на данный момент. Я тоже закрою глаза. <свист> <свист> Все, можете открывать. Вот, вот такая у нас вот мерзость. Теперь, что нам нужно? Так. Уж на не это. Да что нам может пригодиться? Скажите мне, скажите мне. Может как-то собрать эти. Так, что нам? Это из... а нить нам пригодится. Синяя нитка вот это вот. Это у нас нерв. Главное его не повредить. И, в общем, если повредить, она может потерять руку. Эта женщина. Так, что нам дальше? Пинцет. Ну как я понял, это нам брать вот эти обомочки вообще я давно эту игру проходил, так давай-ка вот сюда положим все, да, вот так красиво выложим из-за капец как она смогла так руку себе искалечить. так теперь о о о о, о особо нервным снова не смотреть если это для вас все отлично, так что нам нужно возьми фиксирующую пластину а фиксирующую пластину вот взял так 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 что теперь берем так возьмем пожалуй дрель <свёрливаем> теперь просверливаем дырки почему-то они кровавыми становятся так, нам нужно через одну. Ага. Как я понял, это потом прикручиваем мы, чтобы рука в общем. чувствовала нормально. А не поломандой. Ладно. Вот так, отлично. Вставляем теперь болтики. А, нужно перетаскивать каждый. Вот берем хочется перетаскивать каждый. Так, ну нам надо спасать человека, Жить человеческую. Так, теперь снова дрель. Как я понял, нам нужно закрутить болты. Дрель какая, конечно. Ну что делать? Так, я остановлю и закончу за, э, засверливать все. Итак, я все досверлил до конца и теперь все затягиваем, затягиваем все. Отлично, мы убрали, теперь кости и кости не видно. Теперь нам нужна игла, чтобы зашить. Так, внутри зашиваем. Опа, все, мы выполнили операцию. Итак, с -с Итак, дорогие друзья, на этом мы будем прощаться. А с вами был Димас. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, комментируйте, нравится ли вам эта игра или нет. А с вами был Димас. Всем удачи, всем пока.